Армения вновь оказалась в эпицентре политической турбулентности. Следственный комитет страны заявил о раскрытии группы лиц, якобы вовлеченных в деятельность, направленную на дестабилизацию внутренней ситуации. Центральной фигурой стал архиепископ Армянской апостольской церкви Баграт Галстанян, духовный лидер движения «Священная борьба», которое активно критикует политику действующего правительства. В числе других фигурантов – бывшие силовики, оппозиционные активисты и участники различных общественных объединений. По версии следствия, подготовка координированных действий началась еще в конце 2024 года. Если вы помните, мы говорили об этом еще в конце лета 2024 года. Отмечается, что Галстанян якобы отошел от мирных методов и рассматривал силовые сценарии. Сообщается о разработке структуры групп, каждая из которых включала до 25 человек, преимущественно бывших сотрудников силовых органов и военных с опытом. По оценкам, общее количество таких участников могло исчисляться тысячами. Среди предполагаемых планов следователи называют массовые акции с блокировкой дорог, отключением связи и попытками дестабилизации ключевых объектов инфраструктуры. По данным Следственного комитета были изъяты карты, средства связи, элементы обмундирования, беспилотники и технические средства. Все это рассматривается как часть подготовки к скоординированным действиям. Особое внимание обращено на внешние контакты. По словам следствия, предпринимались попытки наладить каналы финансирования и информационной поддержки со стороны армянской диаспоры за рубежом. Прямых доказательств международного вмешательства представлено не было, но тема получила широкое обсуждение. Премьер-министр Никол Пашинян резко отреагировал на происходящее, заявив, что страну пытались втянуть в новый виток нестабильности. Он обвинил в этом бывшие элиты и духовные круги, утратившие влияние после событий 2018 года. В своем выступлении Пашинян провел параллели с трагическими событиями 1999 года в парламенте, указав, что за внешнемирными инициативами может скрываться борьба за власть. Снова пытаются прикрываться верой и народной инициативой, но суть остается прежней, подчеркнул он. Особую чувствительность ситуации придает то, что в центре оказалась армянская апостольская церковь, один из важнейших элементов армянской идентичности и истории. Власти впервые в истории независимой Армении предъявили обвинения высокопоставленным церковным представителям. Помимо Галстаняна, в центре внимания оказался архиепископ Микаэль Аджапахян, чьи выступления с критикой властей стали предметом правовой оценки. Видеозаписи его речей стали частью доказательной базы. Микаэль Аджапахян, который ранее призывал к перевороту, по решению суда был арестован на 2 месяца. Это вызвало напряженную реакцию его сторонников. До его ареста в Эчмиадзине, духовном центре армянской церкви, произошел инцидент. Группа прихожан воспрепятствовала задержанию архиепископа Аджапахяна сотрудниками СНБ Армении. По сообщениям, сотрудники СНБ покинули территорию монастыря без применения силы, чтобы не допустить обострения ситуации. В своих официальных заявлениях они призвали архиепископа не скрываться от правоохранительных органов. В результате Аджапахян сам явился в Следственный комитет, а затем в зале суда был приговорен к 2 месяцам ареста. Сторонники движения «Священная борьба» считают, что действия властей – это форма давления на церковь. Они подчеркивают историческую роль духовенства в жизни Армении и его право высказываться по вопросам нравственности и общественного курса. Галстанян неоднократно заявлял, что его деятельность мирная и направлена на защиту суверенитета страны. Власти же считают, что происходит не реализация свободы слова, а попытки подрыва конституционного порядка. Однако ради объективности следует отметить, что Следственный комитет Армении вел прослушку Галстаняна, в ходе которой он наговорил немало, от призывов к свержению власти до предложений расправиться с несколькими людьми в назидание остальным. Поэтому его задержание нельзя назвать случайным. Мнения в самой церкви разделились. Часть духовенства поддерживает Галстаняна, видя в нем голос совести нации. Католикос всех армян Гарегин II занимает более осторожную позицию
ограничиваясь призывами к спокойствию и диалогу. Это внутреннее расслоение добавляет напряженности. Оппозиционные силы в лице блоков «Армения» и «Честь имею» используют момент для политической активности, призывая к досрочным выборам. Протесты вновь стали появляться в общественных местах, пока в мирном формате. Однако эксперты предупреждают, что при таком уровне напряжения ситуация может быстро выйти из-под контроля. Как ни странно, они хотели выдвинуть задержанного Аджапахяна на пост премьер-министра Армении. Вследствие этого он письменно отказался, заявив, что доволен своей духовной деятельностью и не желает быть кандидатом. Сравнения с другими странами региона неизбежны. В ряде постсоветских республик религиозные институты нередко становились участниками политических процессов. Однако в случае Армении ситуацию дополнительно обостряет посткарабахский кризис. Давление со стороны внешних игроков – России, Азербайджана и Турции, а также растущее недоверие внутри общества. В Армении складывается уникальная политическая ситуация. Оппозиционные силы, несмотря на громкие заявления, остаются маловлиятельными и не способны мобилизовать широкую поддержку. Каждый новый кандидат, представляемый как альтернатива действующей власти, быстро теряет доверие и исчезает с политической сцены. Часть общества связывает это с тем, что у слова «оппозиционер» все чаще негативный оттенок. Отсутствует четкая программа, активность ограничена заявлениями по выходным, а лидеры нередко ассоциируются с внешними влияниями. Особенно с теми, кто фокусируется на пророссийской повестке, что вызывает скепсис, учитывая, что в самой России оппозиция как таковая давно подавлена. Поэтому неудивительно, что результаты их деятельности столь незначительны. К ситуации подключились даже певец Филипп Киркоров и актер Артем Каладжан, которые призвали Пашиняна, так сказать, спустить газ, не трогать церковь и освободить Самвела Карапетяна, миллиардера, который был арестован за слова о том, что он сам разберется с Пашиняном своими методами, якобы в поддержку церкви и ее сторонников. Международные реакции пока сдержанные. Москва воздерживается от официальных заявлений, хотя в российских медиа все чаще звучит критика в адрес Пашиняна. Некоторые армянские аналитики, напротив, считают, что премьер сохраняет определенную поддержку со стороны Кремля, несмотря на публичные трения. Контекст осложняется тем, что в российских СМИ несколько месяцев назад появились сообщения о назначении нового куратора армянского направления, бывшего премьер-министра Российской Федерации Сергея Кириенко. Некоторые надеялись, что он откажется от грубой политики и выберет более сбалансированный подход, особенно после таких событий, как сдача Карабаха, отсутствие реакции на Джермук и навязывание проекта «Коридора». Однако события последних дней, в том числе инциденты вокруг духовенства, заставляют задуматься, не является ли текущая ситуация результатом старых подходов, лишь замаскированных под новые. По мнению ряда наблюдателей, в Москве посчитали, что конфликт Пашиняна с церковными кругами может ослабить его позиции. Возможно, исходя из неполных или искаженных докладов, возникло ощущение, что премьер пошел против авторитетной церкви, а значит, рискует проиграть. Но, как считают аналитики в Ереване, речь идет о столкновении с отдельными представителями духовенства, чья поддержка среди населения невелика. Поэтому попытка сыграть на этом конфликте может обернуться просчетом. Российская сторона, как утверждают наблюдатели, по-прежнему полагается на жесткие инструменты влияния, несмотря на то, что общество и особенно молодежь в Армении значительно отдалились от России. Кириенко, по мнению критиков, мог бы начать с анализа реальных настроений, наладить диалог с Ереваном, отказаться от недостоверных оценок и выстроить новую линию взаимодействия. Но, как отмечают в экспертной среде, никаких существенных изменений не произошло. И в результате Россия сталкивается уже не только с правительством Пашиняна, но и с настроениями всего армянского общества, которое не воспринимает прежние методы давления и сигналов. США и ЕС, в свою очередь, сохраняют сдержанную позицию, ограничиваясь призывами к соблюдению прав человека, уважению институтов и диалогу между всеми сторонами. Армения стоит перед важнейшим вызовом в своей современной истории.
Конфликт между светской властью и религиозной традицией впервые выходит за рамки символического и превращается в реальное политическое противостояние. От зрелости политиков, оппозиции, духовенства и общества в целом зависит, удастся ли стране сохранить стабильность и не скатиться к открытому противостоянию. Следственные действия продолжаются, число участников дела растет. Власти подчеркивают, что будут действовать в рамках закона. Однако общественное напряжение и степень доверия к процессу становятся все более значимыми. Наступает поворотный момент. Сумеет ли Армения сохранить равновесие между государством и традицией? Удержится ли страна на пути мира и стабильности? Ответы на эти вопросы зависят уже не только от политиков, но и от всего общества. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные и актуальные новости мира и нашего региона.